Dobry wieczór Państwu. Bardzo miło mi Was jest powitać na tym miejscu. Dzisiaj mamy przyjemność gościć na tym miejscu zespół z Kijowa, który się nazywa Dvojces, przepraszam, więc przywitajmy wszystkich prawem. Ja mam przyjemność również ten zespół tłumaczyć, więc bardzo się cieszę, że będę mogła tłumaczyć moich rodaków. Chciałabym również przywitać wszystkich widzów. Wiem, że oprócz osób z Polski oglądają nas również osoby z Ukrainy, więc pozwolę się zwrócić również po ukraińsku. Dobry wieczór, drogi друзі. My dużo radzi, że wy сьогодні z nami. Бажаємо вам, щоб ви добре відпочили під цю музику. І дякуємо, що ви з вами. A teraz zapraszam zespół na scenę i również proszę o brawa. Dzień dobry, przyjaciele. Nam очень приятно być сегодня здесь. Bardzo nam miło dzisiaj jest przybywać tutaj razem z wami. Мы долго готовились к этому событию. Długo przygotowaliśmy się do tej uroczystości. Мы долго готовились к Рождеству. Długo przygotowaliśmy się do Bożego Narodzenia. И хотели на Рождество сделать что-то особенное. I chcieliśmy coś na Boże Narodzenie zrobić szczególnego. Для этого мы не нашли лучшего, чем прославить Господа в нашем пении. Dlatego nie znaleźliśmy nic lepszego, niż po prostu uwielbić naszego Pana. И нам очень приятно делиться этой радостью вместе с вами. I bardzo nam miło jest dzielić się tą radością razem z wami. Немножко расскажу о нашем коллективе. Chciałbym opowiedzieć troszeczkę o naszym zespole. Многие из вас уже знают, но я повторюсь, может быть, для телезрителей. Некоторые из вас уже wiedzą, ale powtórzę może jeszcze dla widzów. Наш коллектив называется Dvojces. Наш zespół się nazywa Dvojces. Мы голоса Иисуса. Jesteśmy głosami Jezusa. И хотел бы немножко представить наш коллектив и немножко больше рассказать о нашем служении. Chciałbym przedstawić teraz nasz zespół, każdego z osobna i opowiedzieć, czym się zajmujemy. Это Катя. To jest Katia. Она наш музыкальный руководитель. Ona jest naszym muzycznym opiekunem. Более того, она у нас самая, можно так сказать, музыкально образованная.
I tak naprawdę ona tylko jako jedyna ma wykształcenie muzyczne. Катя недавно закончила консерваторию и сейчас, насколько я знаю, заканчивает свое второе юридическое образование. Катя недавно закончила консерваторию музычную, а сейчас кончит факультет юридический. Есть правником, будет правником. Да, не замужем. Не замужна. Дальше Нина. Нина. Замужем. Замужна. За мной. Jest moją żoną. Ниночка у нас дизайнер по профессии и по призванию. Нина jest графиком z zawodu i również z powołania. Лариса, она ей не нравится, когда ее Лариса называют. Я раскрою секрет вам. Лариса, она не любит, как вы говорите до нее Лариса, але повем вам певну таємницу. Так что после концерта, после программы можете подойти и сказать: «Привет, Лара». Dlatego po koncercie, zaraz jak wam coś opowiem, to możecie po koncercie podejść do Lary i powiedzieć: «Cześć, Лара». Ларочка у нас преподаватель. Лара jest nauczycielką. Да, но работает она в креативном бутике. Ale pracuje w kreatywnym sklepiku. Да, нам немножко To słowo sklep na ukraińskim języku bardzo źle się kojarzy. To jest grobowiec po prostu. Więc dlatego jak przetłumaczyłam, że sklepiku, to im się skojarzyło po prostu z grobowcem. No. Это не важно. Але то не істотне. Это не то место, да. Але то не то місце. Лариса тоже Лара тоже замужем. Лара теж є замужна. За Віктором. Є жена Віктора. Тепер Вітя. Зараз Вітя. Вітя – це імідж нашої групи. Вітя – це імідж нашого зеспову. В кожній групі є чоловік, який может представить достойно наш коллектив на фотографии там или... В каждом зеспале есть особа, которая potrafi naprawdę достойно представить зеспу. И właśnie то есть та особа. Но он еще замечательный тенор, поэтому он поет у нас. Але есть również świetnym tenorem, dlatego у нас śpiewa. Ну, меня зовут Марат, как бы вы меня знаете. Мам на имя Марат, и вы уж меня знаете. Я женат, вот моя жена. И Jestem женат, это есть моя жена. Занимаюсь клиническими исследованиями. Займусь баданиями клиничными. Хотел немножко сказать пару слов об атмосфере нашего концерта сегодняшнего. Хотел бы несколько слов поведать о дичайшей атмосфере, о концерте, который заспеваем. Рождество на носу. Боже народження є туж-туж. На самом деле ніхто не знає, коли родився Ісус. Так направда, ніхто не знає, коли ще уродив Ісус. І, скоріше всього, це не було в декабрі. І, правдоподобно, то не було в грудні. І навіть в январі цього, скоріше всього, не було. І, правдоподобно, навіть не було то в стичні. Но важно, що воно було. Але важне є то, що однак то ще видажило. И мы хотим сегодня действительно порадоваться вместе с вами. И сейчас так направда хотим попросту еще тешить разом с вами. Порадоваться о том, что Иисус все-таки пришел на нашу землю. Тешиться тем, что Иисус однако пришел на нашу землю. И родился, и был человеком, как и мы. Уродился и был таким самым человеком, как мы. И поэтому мы можем быть уверены, что Он понимает нас на все 100%. Поэтому мы имеем ту уверенность, что Он нас разумеет в 100%. Сейчас мы хотим исполнить маленькую песню, очень известную. Сейчас хотим выполнить такую песню, которая есть достаточно знаной песней. Она всегда поется на Рождество. Ее всегда спевают на Божье Народзение. Но там не совсем поется об Иисусе. Але там не до конца еще спева о Иисусе. Поэтому мы взяли на себя, на свою совесть, просим прощения у автора, этот риск и немножко поменяли слова. Для того взялись мы
te słowa na swoje sumienie. Oczywiście przepraszamy autora, ale jednak postanowiliśmy zmienić te słowa. Nam każe się tak zwrócić lepiej. Nam wydaje się, że tak po prostu brzmi lepiej. Ta pieśń nazywa się Jingle Bells. Ta piosenka się nazywa Jingle Bells. Jeśli ktoś wyuczy słowa, może nam podpiewać. Jeżeli ktoś się nauczy tych słów tak od razu, to możecie z nami razem zaśpiewać. Two shepherds in the field, an angel came to say that Jesus Christ is born in Bethlehem today. The shepherds ran to town, they hurried down the street, and when they found the Son of God, they worship at His feet. Oh, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun to sing and praise our Savior born today. Jingle bell, jingle bell, listen while we say, Jesus came into my heart and washed my sins away. The star that shines so bright had led the three wise men. They rode on camel's back to a town called Bethlehem. And when they reached the town and saw the baby boy, they kneeled before the King of Kings and glorified with joy. Oh, jingle bell, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun to sing and praise our Savior born today. Jesus came into my heart and washed my sins away. Jingle, jingle, jingle. Добрый вечер всем. Я тоже хотела поздороваться со всеми. Добрый вечер. Хотела бы тоже с всеми вами себя привітать. Мы построили наш концерт так, что каждый из участников сможет что-то сказать. Ну, почти каждый. Так запланировали наш концерт, что каждый из участников состава будет мог что-то поведеть. Ну, правда, каждый. Я хотела спросить у вас, у кого-то из вас есть маленькие детки? Ну, может быть, не маленькие. Хотела бы еще запытать, чи когось тут на сале, чи маете малые дети? Кто ма? Много, ясно, да? У меня, к сожалению, еще нет деток, но они, я надеюсь, скоро будут. На разе не мам дети, але сподеваюсь, что вкрутце еднак бенде мяла. Да, к чему я это говорю? Я помню, как моя мама, когда я была маленькая, она пела мне колыбельные. Для чего о том говорю? Для того, что я помню, как была малютка, моя мама спевала мне колысковые. А я думаю, те родители, у кого есть маленькие дети, они им тоже поют колыбельные. Myślę, że rodzice, którzy mają malutkie dzieci, też śpiewają swoim dzieciom kołyskowe. Кобыскове. А, окей. Следующую песню, которую мы будем петь, это Колыскова. Не просто, она необычная. Она это колыбельная для маленького Иисуса. Наступная песенка, которую заспеваем, то не есть звуковая песенка, то есть Колыскова для Иисуса. Все. Только вы не засните. Точно. Только просим не заснуть.
Рождество – это время чудес. Боже народзенье – то есть час на чудо. И мы в этом еще раз убедились, когда готовили эту программу. И przekonaliśmy się в том, когда приготовили этот программ. Когда готовились к концерту здесь, в Варшаве. Когда приготовили до концерта тут в околицах Варшавы. И, честно говоря, каждый день убеждаемся в этом снова и снова. И так направде przekonujemy się с того дня о том с дня на день. Не нужно этого забывать. Не запоминаем о том. И хотел бы вас призвать, чтобы вы мечтали. Хотел бы вас захентить до того, чтобы вы мажили. Но мечтали не сами, а мечтали с Иисусом. Але чтобы вы мажили не сами, а мажили с Иисусом. Если вы будете планировать свою жизнь и мечтать о чем-то вместе с Иисусом, то все получится. Если будете мажить с Иисусом, то, напевно, все выйдет. Now
was born. The shepherds and the wise men who journeyed from afar, they heard the angels singing beneath the Bethlehem star. And in that lonely manger the baby Jesus lay, and in that silent stillness the world was changed that day. Ages and days, don't you know you gotta go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Children, go and tell it on the mountain. Say that Jesus, Jesus Christ was born. Jesus Christ was born. Jesus Christ was born. Jesus Christ was born. Go tell it, oh. Это снова я. То знову я повернулась. Ходят слухи, что вы очень любите украинцев. Są takie pogłoski, że bardzo kochacie Ukraińców. Czy to prawda? Super. Ну, что вам нравится украинский язык, на самом деле, я имею в виду. Że так naprawdę podoba вам się bardzo украинский язык. Открою вам секрет. Лариса русская. Powiem wam w tajemnicy, że Lara jest Rosjanką. No ona też очень любит украинский. Ale da. Ona też bardzo kocha ukraiński. I даже поет на украинском. I nawet śpiewa po ukraińsku. Мало того, что Польшу и Украину объединяет одна славянская группа. Ну что мы все славяне. Oprócz tego, oczywiście jednoczy nas to, że wszyscy jesteśmy Słowianami, czyli i Ukraińcy, i Polacy. Aha. У нас еще есть одна очень важная ниточка, которая нас связывает. Это церковь. И есть еще coś, co nas łączy, to jest Kościół. Вот, очень нам приятно петь сегодня с вами, петь для вас. I следующая песня. Bardzo nam miło, że jesteśmy wśród was i możemy śpiewać dla was. Ona i będzie... następna piosenka jest o... Ona będzie na ukraińskim języku. Ona będzie na, w języku ukraińskim. Вот, мы почувствуем себя немного как дома, а вы почувствуете себя немного как будто вы у нас дома. Мы будем się czuć, jakbyśmy byli u siebie w domu, a wy się poczujecie, jakbyście byli u nas w domu. Dom, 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 din, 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 dom, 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 din, din, dom, dom, din, dom, din, dom, din, dom, din, dom, din, dom, din, din, dom, Марія породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, і пастирі грають, чудо-чудо повідають. Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди,
весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, і пастирі грають, чудо-чудо повідають. Дон-дін-дон, дон-ділі-дон, ділі-ділі-дін-дон, дін-дон, ділі-дон, дон-дін-дон, дін-дон, ділі-дон, дон-дон, дон. Аллилуйя, Оливия, весела новина, Мати Марія, Мати Марія, породила сина. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають. Поклони дають, і пастирі грають, чудо-чудо повідають. Алілуя! Здравствуйте. Витам. Сейчас будет песня, и она мне, в общем-то, очень дорога. Teraz zaśpiewam pieśń, która jest tak naprawdę bardzo dla mnie ważna, jest dla mnie droga. Просто около места, где я работаю, находится церковь. Obok miejsca mojego pracy znajduje się cerkwa. I po różnym prawosławnym praznikom tam очень красиво звенят колокола. W różne święta prawosławne pięknie tam brzmią dzwony. Колокола, они, у них особенный звон, и когда они звонят, они трогают сердце. Dzwony mają jakiś taki szczególny dźwięk i kiedy brzmią, to naprawdę to dotyka serca. Следующая песня о том, как поют колокола. Następna piosenka o tym, jak śpiewają dzwony. Peace will appear, hatred will cease, love will increase, songs on sincere, answers will be, I know when you know, need to be,
above is a greeting, love is revealing, love is a being we all want. Christmas bells bring us our love and treasure, so we sing the song in merry measure, spreading the word, let it be good, each bell of our dawn, love and love. Hear the bells, bright silver bells, now echoing good news, a big bee of good cheer, Christmas is here, now all is well, sing we know. Loudly the ring, each chance we ring, feeling the air, loudly declare, this is the year, peace will appear, hatred will cease, love will increase, songs so sincere, messages so clear, past all when you know need to cry. Love is a reading, love is a reading, love is a reading, we all are one. Christmas bells ring, lost and lost the treasure, so we sing the song in merry measure, spreading the word, let it be heard, each bell of our door, loving comes. Now we hear the bells, bright silver bells, now echoing good news they bring. Amen. Sing, little angel, sing. Sing, little angel, sing. Sing, little angel, sing. Angels, we have heart of kind, sweetly singing hours of life, and them all in the blind, echoing the joy of the strength. Oh yeah, shepherds rise in jubilee, wild joy the strange call on. What the glad sound tidings be, which inspire your heavenly song. Gloria in excelsis. Sing, little angel, sing. A newborn king, glory, oh, praise the king, Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Sing, little angel, sing, oh yeah. Sing, little angel, sing. Sing, little angel, sing.
Следующую песню, которую мы хотим для вас исполнить. Następная песенка, которую хотим для вас заспевать. Это тоже классическая рождественская песня. Это тоже есть классическая Боженародзеньова песня. Мы не могли ее не спеть. Не могли мы вам ее не заспевать. Но она в другой обработке немножко. Але ма трошечко иной аранжации. Это песня о той ночи, ночи Рождества. То есть песня о той ночи, ночи Божьего Народзения. Christmas, and all of the jazz.
the shimmer and razzmatazz. There's a certain goal that everyone has. It's Christmas and all of the jazz. Sledge ride taking and snowball making, and the lights are sparkling on the tree. Cookies making and decorating, and the presents for you and for me. It's Christmas and all of the jazz, with the sparkle and the shimmer and razzmatazz. There's a certain glow that everyone has. It's Christmas and all of the jazz. Everyone well. Wishing everyone well. The spirit of Christmas lives wherever you dwell. Wherever you dwell. Wherever you dwell. Wherever you dwell. It's Christmas and all of the jazz, with the sparkle and the shimmer and razzmatazz. There's a certain glow that everyone has. It's Christmas. На этой мажорной нотке. На этой позитивной нотке. Наш концерт, к сожалению, подходит к концу. Наш концерт доходит до конца. Нам было очень приятно быть с вами сегодня здесь и петь об Иисусе, который родился. Было bardzo нам мило spędzić ten czas с вами, śpiewać dla was о том, что Jezus się urodził. И хотим вам пожелать. И хотим вам желать радостного Рождества. Веселого Божьего Народения. И так называется наша последняя песня. We wish you a Merry Christmas. И так называется наша последняя песенка. We wish you a Merry Christmas. To say goodbye, my, how quickly time can fly. One last thing before you go, we'll sing it now so you will know. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring. A Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy Moi drodzy, jako pastor miejscowego zboru mam tę przyjemność. Słuchałem ich już w internecie, ale nie zawiodłem się ani trochę teraz. Nie wiem, czy do was można mówić po polsku, czy po angielsku. Wszystko śpiewaliście w większości po angielsku. Chcę wam bardzo serdecznie podziękować. Podziękować za piękne pieśni i za to, że czuję się, że wiecie, co śpiewacie. To niezwykle ważne. 5 osób, a jednak rozgrzaliście nas w pełni i chociaż tak bardzo Christmasowo, co wcale nie przeszkadza, jeśli szczerze. Chcemy wam także życzyć i tego Merry Christmas, jak to ładnie wyśpiewaliście, i tego New Year, jak tak ładnie wyśpiewaliście,
z dużym błogosławieństwem dla was, bo wiem, że jedziecie do Niemiec dalej. Czy to prawda? Jedziecie dalej. To bardzo dobrze. Sądzę, że to był pierwszy wasz pobyt. Zapraszamy. Przyjedźcie znowu. Wtedy może, jak wcześniej będziemy wiedzieli, będzie nas więcej. A warto was posłuchać. Wiele błogosławieństwa życzymy dla was i jeszcze raz serdecznie dziękujemy. To chyba w imieniu was wszystkich, prawda? Podziękujmy jeszcze raz serdecznie.